вентилятор внутренний с обратным клапаном. Ставлю и с хитрым управлением, их можно, электроники много. И во всех он будет хлопать обратный клапан, я так думаю. Чем это лечится? Вот это обратный клапан. И хлопнет дверь. Или на улице чего пойдет не то. Вот мы смотрим, как он живет, этот обратный клапан. Так, это мы туда его вставляем. Так. Сейчас надо защиту проводка снять. И он тогда станет поглубже. Полностью вставлен вентилятор. Приклеили вот сюда немножко на силикон. Не буду дырки сверлить. Провода попадешь, будет весело. Вот так работает обратный клапан. Оп. Оп. 5 выключателей, все они так хлопают. Но это отдельное помещение. Я думаю, приживется. Мягкий обратный клапан не лучше. Трепещит как. А без обратного клапана будет холодной водой все осыпаться. Вот это управление идет. Эти переключалки идут. Можно запрограммировать. Включится через 45 секунд после включения освещения. Датчик, вот стоит датчик освещения. И выключится через столько, через сколько поставишь вот этим таймером. Удобная штука. Включили. Вот так он хлопает. Пошли секунды. После включения света 45 секунд по паспорту задержка. Заслонка будет хлопать так постоянно. На мозге будет давить «мама, не горюй». Вот так, на всех 5 вентиляторах. Заводская задержка 34. 45 сработало. Не обманули, включилось. Выключатель выбега поставлен на минималку. Выключаем свет. Минута. Может, он свет отсюда видит. Дверь закрыть. Вот, сработало. Минута 30 секунд. 1,5 минуты.